о предоставлении документов. Мы вообще приветствуем то, что органы МВД, прокуратуры занимаются вопросами подобного вида. В это надо будет долго. В подвал надо спускаться. Это будет не да. 5 минут, это будет ну, долго. 12-й. Ну, ну, Все, проходите, располагайтесь. В стране идет очищение государственного аппарата от коррупции. Мы сначала сократили государственный аппарат, Потом э, мы, в общем-то, стали делать так, чтобы он был э, абсолютно чистым. Группа рахунки совета проводилась финансирование этих площадей. Это просто записка к одночайству. Это еще Тут є офіс. Ряди чекають очищення абсолютно всіх категорій, всіх колег, будь-яких департаментів. Для нас це принципове питання, тому що ми прийшли з заявкою, що ми боремося і ми це будемо робити. Як би і кому це дорого би не коштувало з ім'ям і резюме людини, яка працює разом з нами?